Друзья мои, всем большой привет! Вот снова мы на связи. Рад вас приветствовать на своем канале. А собрались мы сегодня здесь, чтобы сгонять на рыбалку. Вот. Почему снимаю в машине? Да потому что, друзья, погоду я выбрал отличную для рыбалки. И даже не знаю, как вообще буду снимать все это дело. Вот, но что-нибудь придумаем. А дело в том, вот смотрите, что там у нас, не знаю, видно, нет, ветер со снегом. Вот, в принципе, сегодня обещали нам вообще ливень. Ливень такой конкретный, прям летний. Что-то там, чуть ли, ну, короче, сильный ливень обещали. Вот, а к вечеру снег. В городе у нас, в принципе, уже капает мелкий дождик. Сейчас вот я выезжал, дорога вообще лед. Ехал я сейчас с города, эти, 15-20 километров до сюда. Ехал 40-50 километров в час, максимум, а то и на поворотах меньше. Потому что дорога просто лед, припорошенный снегом. Потому что был дождь, сейчас идет снег. Вот, обещают сегодня у нас где-то +2, +3. Ночью опять будет холодать, и завтра уже опять снова пойдут морозы. Вот, но в принципе этот факт меня очень радует, потому что лед чистый. Был я на болоте и ничего не поймал. Рыба от меня убегает как угорелая. Вот, видит меня, и просто сидеть бессмысленно на лунке, так как там мелкая, она просто видит меня, то, что я тут руками шевелю, и просто тупо не подходит. Вот. На подводную камеру снимать не буду, друзья, сами видите, погода какая. Вот, не буду я ничего пока мочить. Вот, сейчас устаканится немножко, и уже там поснимаем. Вот, взял я жерлицы, хочу я поставить жерлицы, потому что дохнет у меня живец, который я окуньков наловил, осталось там штучек 6. Вот, ну и плюс добавлю еще карасиков. У меня есть мелкие карасики, здесь на окушка как раз хорошо. И все, посмотрим, что будет. Периодически буду включать. Не знаю, камеру вешать буду, вешать не буду. Ну, сейчас все увидим. Надо сначала дойти. Тут идти где-то 1,5 километра. Вот, будет ужасный ветер. Ветер 13 метров в секунду обещают. И там до 15. Там чуть ли не штормовое предупреждение. Вот. Но снег вроде как бы поклевывает лучше. Может и щука активизируется сейчас от перемены погоды. Может, наоборот, ничего не будет клевать. Все посмотрим, все увидим. В любом случае я приехал, я буду ловить, я буду пытаться. Вот, все, друзья, все, что из этого получится, смотрите дальше. Не переключаемся. Фух, друзья, наконец-то я доперся. Конечно, жестко это все тащить, Живцы, ящик бур, Самого еще надо донести, Почти, 90 килограмм. Ну, не 90, преувеличиваю я, 80 с небольшим. Вот, ну все, наконец-то я доперся. Весь сырой, капец. Фух. Все, смотрите, друзья, как обалденно напорошило снежочку. Все, сейчас я в первую очередь выставлю жерлички. Вот, а потом буду пробовать на мормышку, на мотылька. Вот, и если что, я вам все покажу. Здесь ветерка поменьше, так что я думаю, ничего, поснимаем. Вот, все, друзья, не будем терять времени. Итак, из-за такой дороги, на дороге лед, ехал очень долго, время уже очень много для рыбалки. Вот, так что не будем терять времени, быстрее начнем выставляться и ловить. Все, друзья, смотрим. Друзья, первый загар, ура, первая поклевка на жерлицу в этом сезоне. Я побежал смотреть. Надо бежать тихонечко. Сработала жерлица с маленьким карасиком. Здесь вот аккуратнее, здесь даже местами не замерзла. Тут вот вообще не замерзла. Аккуратней. Вон она, жерлица.
Вот, друзья. А вот и первая щука. Ну, щука громко сказано, конечно. Щупачок. Но это уже клево. Он не заглотил. Вон, видите? Мы его сейчас отпустим. Но это круто. Первая поклевка. Не взял я инструмент с собой. Побежал. Ну и все. Жабры у нее не повредились. Отлично. Вот такая вот щучка. Вот, друзья, первая щучка в этом сезоне. Классно, с почином. Ура! Сейчас мы ее будем отпускать. Оп. Вот так вот. А не туда. О, давай, давай. Давай, давай. Опа. И она ушла. Ху-ху, друзья. Вот он, малюсенький карасик изжеванный. И на него клюнула небольшая щучка. Ура, ура, ура. Начало есть. Ху-ху-ху. Побежал я, блин. На радостях живцов-то не взял с собой. Вот. Начал я пробовать ловить на мормышку, на мотылька. Вот. Пересел только на вторую лунку. И вот буквально 5 минут. Но с момента установки прошло где-то, наверное, ну, полчаса максимум, а то и меньше. Вот. И случилась первая поклевка. Ура! Мы размочились. Есть. По щуке я наконец-то открылся. Но это, конечно, не щука, не трофей. Домой такую не заберешь, но все же очень приятно. Хорошо. Все, друзья. Сейчас я побегу назад, поставлю живчика. Вот. И буду пробовать опять ловить на удочку. Если там что-то клюнет, то я вам обязательно покажу. Ну все, смотрим, не переключаемся. Значит, уже интересно. Остается надеяться, что будет еще интересней. Все, друзья, смотрим. Фу. Блин, друзья, не успел прийти. Переставлял первую жерлицу сработанную. У меня здесь на первом пруду сработала еще одна. Сразу вторая. Вот она. Сейчас будем смотреть. Блин, там резко перехлестнулась. Никого. Живца свистнули. Ну не беда, уже это хорошо. Сейчас мы поставим, живец у нас есть. Мелкий карасик, но есть. Так, ну вот, друзья, нашел я и луночку, где клюнула у меня офигенно живцевая плотвичка. Такой размер, прям, блин, живчик офигенный. Вот. Вот, поклевок было несколько, но, видимо, были помельче. Вот. Сейчас буду пробовать ловить, хотя бы наловим живчика. Вот такой размер, он самый офигенный. Вот так. Так что смотрим. Так что не все так и плохо. Не придется мне тут скучно сидеть и ждать поклевок на жерлице. Будем ловить живчика. Вот, если, конечно, он еще будет клевать. Ну все, смотрим. Ага, есть еще поклевочки. Значит, мелкая плотвичка здесь стоит. Но, видимо, очень мелкая.
Есть. Такая вот плотвичка. Опа. Вообще прям подо льдом клюет. Еще одна сработочка. Блин, опять побежал, живца забыл. Ё-моё, назад надо бежать. Поймал я 2 плотвички пока. Вот, и уже 3-я сработка у меня. Все разные жерлицы. Сейчас побежали смотреть. Нет, так он на месте. Ну, даже не побитый. Но это не самострел точно. Может, чуть больше окунь его побил. Ах. Опа, блин, друзья, пока я тут ковырялся, у меня на первом пруду еще сработка. Ё-моё. Так, это у нас была 3-я, там 4-я сработка уже. О, блин, она со мной в кошки-мышки играет. Я туда, она здесь. Подождем. Блин, далеко утащила. В траву утащила, но бросила, блин, почему-то. Что-то не понравилось. Вот, но утащила далеко. Чуть-чуть не слетел. Выплюнула, блин, укололась, видно. Сработка, друзья. Блин, живца свистнула. Ну что ж, друзья, было у меня уже 5 поклевок. На удочку, к сожалению, поймал я только 2 плотвички маленькие. Вот одну из них сейчас поставил, содрала у меня куска. Вот, пока пробую ловить на удочку, пока ничего пока больше не клюет. Сейчас я вернусь немножко на ту лунку, где поклевывала.
Вот, такие дела. Вот еще один живчик, друзья. Пробую прям без мотыля. Мормышка у меня с точечкой. Вот одну поймал. Потому что мотыля только стаскивает. Получается как на безмотылку. Ага. Опа. Вот еще одна, друзья. Живчик. Еще одна. Опа. Хе-хе. Какая. Даже не шевелится. О, зашевелилась. Хороший тоже живчик. Вообще обалденный. Блин, друзья, на улице не холодно, но сыро, блин. У меня руки сырые все, и прям пальцы не шевелятся. Одни перчатки промокли, одел по суше. Вот, но руки уже, конечно, не шевелятся от того, что сырые. Друзья, смотрите. И это окушок. И окушок неплохой. Смотрите, блин. Такой толстый. Выдразнил я наконец-то. Есть. Может, он тут не один. Вот, друзья, еще один укушок. О, какой. Пойдет. Заглотал-то как. Так, ну что, друзья, пора собираться мне домой. Надо ехать, блин, да и, честно говоря, подзамерз я так уже. Прохладненько, блин. Сырой, пока тут бегал, бурил, пока шел, вспотел весь, промок, блин. Вот, сейчас уже прохладненько, ветром дует, блин. Дождя, в принципе, здесь так и не было, сыпет небольшой снежок. Вот, но еще все впереди, как по прогнозам говорят, самое страшное будет ночью, метель. Вот, но посмотрим. В общем, решил я жерлицы оставить на ночь. Вот. Щука, скорее всего, выйдет еще, поклюет вечером. Возможно, даже перед закатом, либо сразу после рассвета. А завтра мы уже придем, посмотрим, сколько здесь поклевок, были ли они, что попалось, не попалось. Ну, в общем, завтра все увидим. Вот. На сегодня попалась у меня живцевого размера плотва. Вот она в ведре плавает там вместе с карасиками. Сколько там здесь? 5, одного поставил, 6 плотвичек. Вот. И плюс один такой прям неплохой окушок, такой с ладошечку. Вот. И второй поменьше уже на мотылька, тоже на удочку. Вот. Ну, в принципе, уже лучше. В прошлый раз, когда я сюда приходил, я ни поклевки не видел, ни на жерлице, ни на удочку. Сегодня снежочек только пошел, а уже вот кое-какой небольшой, но результат есть. Так что, возможно, завтра будет лучше. Посмотрим. Блин, заметает у меня камеру. Вот. Ну все, друзья, увидимся завтра, увидимся здесь же. Посмотрим, буду ли я ловить завтра на удочку. Вот, но за жерлицами в любом случае я приеду сюда, прибегу. Так что, если что-то попадется хорошее завтра, вы это увидите. Все, всем пока.